Всем доброго, дамы и господа. Производительность устройства значительно снижается, когда используется вся доступная оперативная память. Самые простые задачи, которые выполнялись на раз-два, требуют больше времени для обработки. Приложения сбоят и жутко зависают. В такие моменты возникает безумное желание. Но взяв себя в руки, стараемся найти решение, как можно это исправить. Как высвободить оперативную память, убрать лаги, торможение. И чаще всего, первое, что приходит на ум, это использование сторонних приложений для очистки или оптимизации оперативной памяти. И таких приложений огромное множество в интернете. Все они обещают в один клик улучшить работу нашего компьютера. Согласитесь, круто звучит. Однако это не совсем так. Скажу сразу, все, что будет озвучено в видео, это мое личное мнение, и вы с ним, возможно, не согласитесь. Пишите в комментариях, пользуетесь ли вы такими приложениями, если да, то какими и какой от этого эффект. Ну а мы погнали разбираться. Оперативная память – немаловажный элемент в системе. Она запоминает действия пользователя, являясь центром хранения всех активных и запущенных программ и процессов. Все, что запущено на компьютере, системные службы, приложения, частично проживает в оперативной памяти. Операционная система оставляет их там, чтобы быстро загрузить их снова, если вы решите открыть его позже. То есть система работает на уровне, который был задуман производителем. И если нужно выделить память в другой программе, операционная система сделает это быстро. Чем больше запущено процессов, службы, приложения, браузеры, тем меньше остается свободного места в оперативной памяти. Когда в памяти не остается места, данные неиспользуемых процессов, чтобы освободить ОЗУ, перебрасываются в виртуальную память. Файл подкачки или своп. Она находится на жестком диске или SSD, зависит от ТТХ компьютера. Виртуальная память работает медленнее, чем оперативная, так как скорость чтения диска в разы меньше, чем скорость чтения оперативной памяти, но без нее никак. Теперь давайте взглянем на работу утилит по очистке и оптимизации оперативной памяти. Выбор очень велик. К примеру, Cleaner, MZRAM Booster, MemReduct, и список можно продолжать до бесконечности. Все они работают по некоторым принципам. Определяют, какие процессы занимают больше памяти и закрывают выбранный процесс. Производят очистку кэша, удаляют временные файлы и неиспользуемые данные, выполняют принудительный сброс неиспользуемых данных из памяти файл подкачки. А мы помним, что чтение жесткого диска значительно медленнее, чем оперативной памяти. Да, визуально количество свободной памяти увеличивается, но по факту это кратковременное явление, и через пару минут данные будут обратно загружаться в оперативную память, приводя к дополнительной нагрузке на процессор, тем самым замедляя скорость работы системы в целом. В лучшем случае они не навредят, а в худшем – падение производительности, ошибки, посещение сервисного центра, покупка новых комплектующих. Для теста оставил утилиту работать на сутки, не меняя настройки. Мой ноутбук старенький и на борту всего 4 гига оперативы. В результате на следующий день работать в браузере стало невыносимо. После периодического сброса кэша очень долго открывались вкладки. Пришлось деинсталлировать утилиту. На форумах описывают случаи с синим экраном, сбой при запуске игр, печальные истории с жестким диском и оперативной памятью. Возможно, это единичные случаи, но все же стоит задуматься. А решение, использовать ли такие приложения, все же остается за вами. Ну а чтобы компьютер работал нормально и не тормозил, используйте простые способы. Периодически проверяйте систему на наличие вирусов, так как они являются причиной медленной работы системы. Попробуйте удалить сам антивирус, оставьте стандартный защитник и пару часов поработайте без него. Возможно, он является причиной медленной работы. Проведите чистку, удалите неиспользуемые программы и игры. Загляните в автозапуск. Чаще всего приложения прописываются в нем после установки и автоматически запускаются при включении компьютера. Отключите неиспользуемые или ненужные приложения. Обновите программное обеспечение. Это всегда большой плюс к оптимизации системы в целом. Удалите ненужные или неиспользуемые расширения в браузере, так как они также используют оперативную память. Старайтесь не запускать слишком много приложений и закрывать неиспользуемые. К примеру, даже несколько открытых документов кушают оперативную память. Через диспетчер задач выберите ненужные или прожорливые в данный момент программы и снимите задачу. Ну и конечно, если есть возможность апгрейда, докупите еще планку. Давайте подведем итог. Сторонние утилиты очистки памяти вызывают кратковременный эффект. Да, высвобождают память, чистят кэш. Но операционная система сохраняется в оперативной памяти не просто так, а для быстродействия программ, в случае если вы обратитесь к той или иной повторно.
Работа компьютера становится медленнее, так как операционная система вынуждена загружать данные заново в память. При этом ей требуется для этого больше времени, чем если бы они оставались в памяти. Она самостоятельная, без помощи оптимизаторов даст столько памяти, сколько будет нужно. Доверьте управление памятью операционной системе, и не стоит пользоваться оптимизаторами. Используйте простые методы и не мешайте ей нормально работать. А это было мое личное мнение, и только вам решать, использовать ли такие программы или нет. Ну а на этом все. Спасибо, что посмотрели видео. Делитесь своим мнением в комментариях. Я буду рад вашим лайкам. Не забудьте подписаться. Впереди еще много интересного. Всем самого лучшего. Всем пока.